Такой день, как сегодня, особенно важно э, вспомнить о том, что есть такие навыки, которые, дай бог, чтобы они вам никогда не пригодились в жизни. Но если будет такая ситуация, лучше уметь владеть этими навыками. О навыках, о, о, о каких навыках я говорю, я говорю о навыках оказания первой до врачебной помощи. Э, как помочь пострадавшему, который попал в ДТП до того, как приедет в скорая? Чтобы подойти к машину пострадавшему, вы должны в первую очередь побеспокоиться о своей, о своей безопасности, потому что вы потом не сможете поэтому вы должны посмотреть, есть ли возле машины разливные горючие смазочные вещества, вытекает ли газ, есть ли провода электрические провода на этой машине, есть ли какое-то угроза, наводнение или что в случае стихий бес. Вот это вы должны вспомнить, прежде чем оказывать Мы вот. Вы ее визуально делите на три части. Вот здесь вот нижняя, третья часть, вот здесь вот нажимаете ее. Потому что сердце лежит у нас посередине. Не влево, не вправо, а посередине. Имеет значение, какую руку класть, на какую. Нет, рабочую, первую ложите рабочую руку, Ту, в которой вы работаете. Потом сверху помогаете Это пять вдохов. А затем делайте 30 нажатий. Дальше 30 нажатий сделать только два вдоха. Потом 30 нажатий. До тех пор, пока у ребенка не появится. Пульс и не появится дыхание. Очень важным является уважение друг к другу на дороге, уважение к водителю, уважение к пешеходу, уважение к самой дороге, то есть правильная эксплуатация дорог и элементарная чистота самого автомобиля, чтобы грязь не выносить на покрытие. Это все очень важно.